Смотрите, какого котика нашел. Вот ты мой сладкий. Сладенький мой. Мой сладенький. Скажи привет. Скажи привет подписчикам. М? Котичек. Котичек. Нравится тебе, да, малыш? Нравится? Ах, ты почесать тебе нравится. Ох, ух. Ох. Сладкий мой. Сладкий. Сладенький такой. Холесенький такой, масенький. Уф, уф. Дай лапку. Лапку дай. Лапку дай. Ты годик какой хорошенький. Ой, ты мой маленький. Мой хорошенький. Ах. Ух, ух, ух. Он находится на пересечении Бартон-авеню. С какой-то там улицы пересекается. Сладкий мальчик, сладкий, сладкий. Ох, ох, ох. Че, придем еще к тебе, да? Поиграться с тобой. Единственный кот, которого я видел, который не боится. Купил котеночку еду, сейчас посмотрим, как он покушает. Ай, маленький, кушай, мой сладкий. Кушай, мой сладкий. Какой сладкий котик. Такой красивый. Он сразу видно, чей-то, потому что на нем ошейник. Такой сладкий котик. Я ему еще вторую купил. Сейчас будем ему давать. Сейчас пока покушает этот. Если он будет тут часто ходить, я буду часто приходить к нему сюда. Кормить его. Че, котик, как тебе еда, а? Вкусненько? Мой маленький. Холосенький такой. Котик. Не хочу ему мешать, а так хочется погладить его. Красивый такой, чистенький. Сладкий. Скажи привет подписчикам. Прям сегодня кошачий выпуск. Прям все вылизывает маленький. Надеюсь, его кормят дома. Хотел еще воды взять, но подумал, что буду слишком долго в дороге и кота могу потерять из обзора.
Ну, сладкий. Ты мой сладенький. Ой, ты мой сладкий. Ой, ты мой сладкий. Все, поел, надо уходить. Ой, ты мой сладкий. Ой, ты мой сладкий. Он сейчас чистится, у него там лицо намазано, смотрите, он сейчас очищается. Чистится. У него усики там напачкались, и он чистится. Как красивый котик. Поел, а теперь полизаться, да? Рядом возле нее оса бродит. Буквально, они говорят, что у Аллаха два глаза есть. Они также говорят, что у Аллаха есть руки, ноги, голень. Аллах утвердился на троне. Также лицо утверждает Всевышнему Аллаху. Они говорят, что у Аллаха тяжесть есть. От его тяжести, когда он сел, говорит, на трон заскрипел, говорят они. Вот такие куфры убеждения, неверие убеждения не проводят. Поэтому, дорогие мои братья, если увидите такие убеждения человека, остерегайтесь этого. Он заблудший, он муджассим. Или они настолько джахили, невежды, не знают мнения Ахлю Сунна валь Джамаа относительно этих аятов. И второй вопрос, они работают против ислама. Они работают для того, чтобы заблуждать мусульман. Ну что, ребята, опять под дождь попал. Давно не снимал, думаю, что снимать. А сейчас есть что снимать. Целый дождь, я весь мокрый, весь. Сейчас я вам покажу, как я это, ну если получится, выжимаю. Сейчас. Да прямо сейчас, без выключения, поставлю вам. Вытирал телефон маской, использовал. Смотрите, все клеится. Tell me why we все, ключи, пауэрбанк, кабеля уже мокрые. Штаны, конечно, я снимать на камеру не буду. Короче, смотрите, видите, рукав. Сейчас сниму его. Сейчас шлем сниму. Единственное сухое место это вот в этой зоне, наверное. О. На улице дождь капец. Так, ну возьмем рукава и чисто ради прикола выжмем. Смотрите, рукава. Так, вам прикольно. Больше выжимать не буду, чтобы вода тут не разошлась. Буду выжимать подальше. Так. Tell me why we don't find you see, don't find me hard. Майка, естественно, тоже мокрая. Полностью причем. Но, наверное, не до такой степени, чтобы выжимать. Все-таки основное выжимание взяла этот. В общем, как-то так. من الذي خلق السماء يعني كان موجودا قبل السماء يعني لا يسكنها هو خالقها كيف يكون فيها من الذي خلق العرش يعني كان قبله يعني ليس جالسا عليه من الذي خلق الفضاء يعني كان قبله يعني ليس فيه من الذي خلق الأرض وكان قبلها يعني ليس حالا فيها إذن فعقيدة الإسلام
عقيدة الأنبياء، عقيدة الملائكة، عقيدة الصحابة، عقيدة الآل. الله موجود بلا مكان. انتبه انتبه. بعض الجهال ماذا يقولون في كل مكان؟ هذا غلط. من الذي خلق كل الأماكن؟ يعني كان قبلها. Вот, смотри. This, I need put in this sides, you see, green too. This change, this green change for this. It's for stopping. For example, it's new, I have here new. I am asking this. They're working good, you know. Right now bad, I need change. Later, if I'm stopping, good. I love you so much. Сейчас вы немножко посмотрите, как я работаю, меняю колодки. Так, ребята, сняли мы колодки, давайте я вам покажу. Так, ребята, открепил я его отсюда. Вот, сейчас вот эту штуку поснимаю, вот эту зеленую, и поставлю новую. Новая у меня вот здесь запечатана, видите? Новая, свежая. Еще месяца полтора будет ехать. У меня, короче, с этим магазином Омега скидка, оказывается, есть. Если брать с таксы, $32 делает. А мне, короче, скидка от Uber за то, что я работаю на Uber. Вышло $25 все вместе. С таксой совсем. Продолжаем. Распечатываем. Распаковка. Нож уже, конечно, ржавый, капец. На него надо тоже насадку купить. Была колодка на картонке, нет колодки. Вот колодка. Открепляем это все. Все, вот колодка новая. Сейчас снимаем старую. Тут, конечно, надо немножко поелозиться. Да, тут надо повозиться. Руки на такие дела не стоят, а делать надо.
А ну попробуем. Все, снял, видите? Тоже нужная вещь. Итак, снимаем колодки старые. Давайте посмотрим на их состояние. Ну, уже понятно, старые, потертые. В принципе, кажется, что тут еще есть. Но они у меня ужасно скрипят, это мне приносит ужасный дискомфорт. Поэтому, даже если есть, я все равно их удалю, так как меня это напрягает. Ручки уже грязные. А это и без замены колодок бывает, что ручки грязные. Все, вставляю новые. Так. Угу. Вроде зашибись. Так. Ай, блядь. Надо немножко этот выровнять. Попробуем вставить. Угу. О! Зашла же, бля. Зашло. Теперь мы его нагибаем, Вася. Максимально. А, нет, надо было не нагибать. Надо его нагибать, когда вставляешь. Так. Так. Угу.
Все, зашло. Так. Регулируем. Вроде зашло все. Максимально. Вот так. Ну все, закручиваем обратно. Блять. О, вроде стоит. Зафиксировался. Не мастер, но колодку поменять смог. Теперь закрепляем. Так, проверяем. Все, дело готово. Дядя Турал в деле. Пахан в деле, ladies and gentlemen. Кто знает, тот знает. Ну все, ребят. Меньше чем за 10 минут справился, прикиньте. Вот так, все. Пойду, короче, чиститься и продолжать работать. Кстати, сегодня какое? Воскресенье сегодня. 2023 год, воскресенье, а число не помню. Сегодня 20 августа. Сегодня у меня дата моего рождения, 20 августа. И это одновременно дата первого дня работы на Uber год назад. Давайте сделаем вывод. Год прошел. Мне было 30, сегодня стало 31. Год на Uber. А бабок 0. Бабок-то 0, Вася. Ладно, это дела идут, бабки есть, просто они идут в дела, скажем так, да. Поэтому не все могу рассказывать. В общем, как-то так, ребята. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. Я пошел работать.